В общем, есть вот такой вот объектив. Вот такой вот. От камеры Sony AS300. Вот он со стабилизатором. Со всеми делами. Вот. Я попытался его отполировать. Ну вот. Попытки вот отполировать. Но он лопнул. Ничего не получилось. Поэтому я попробую его сейчас разобрать. Делаю я это первый раз. Поэтому что-то может не пойти не так. Давайте откинем сначала шлейфики. Откинем шлейфик. Раз, вот шлейфик. Вот. Вот он шлейфик. Соединяется он, наверное, обычным подтягиванием. Вот, точно. Вот он. Шлейфик, а вторая часть уходит, видимо, туда уже. Вот его можно даже вот так вот. Дальше этот шлейфик. Этот шлейфик, скорее всего, приклеен вот этим вот скотчем. Поэтому, чтобы отсоединить его, нужно убрать вот этот скотч. О, точно, педалька. Теперь тянется. Вот. Так. Теперь тут он просто приклеен. Да. О, просто приклеенный шлейф. Убираем его. Я так думаю, она была приклеена вот в 4. Ну, тупо была приклеена на какой-то клей. А вот модуль камеры, как он внутри крутится. О. Это вот. Тоже клей. Тоже клей. Итого вот. Объектив это 3 линзы. Это рамка. Короче, вот матрица, вот рамка, вот шлейфик. Идем дальше. Как это достать, не повредив, я не знаю. Это стаб на магнитиках. Тут вот 4 неодиевых магнита. Вот тут 4 катушечки. Здесь, да, по вот этим двум.
уплотнительная фигня. Это, наверное, какой-то поляризационный фильтр. Наверняка. О, дальше линзочка. Все, мать его, одноразовое, все приклеено. Так-то весь объектив выковыривается. И он тоже на клею. Оно. Эта линза все-таки очень крепкое стекло. Не царапается. Так, эта линза тоже стекло. Эта линза тоже стекло. А эта линза галимый пластик. Линза. И еще две линзы. Эта линза пластмассовая. Эта линза тоже пластмассовая. Эта линза тоже пластмассовая.